Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі, хлопчики, дівчатка. З вами я Галина. Я сьогодні подивлюся, відео окремо вирішила зробити на пропавших хлопців наших. Тут мене просили люди. І зараз ми подивимося. Карта Ленорман, скажіть мені, будь ласка, всю правду. Так, Артем. Артем, зелені очі. 2000... ой, сейчас Артем Зеленіот 1991 року народження так, пропав, пропав два з половиною роки, Артем очі зелені, 2.01.1991 1991 року народження, пропав, як роді, в полоні був два з половиною роки, як пропав. Де він? Що з ним? как охрана над ним, как живой, живой. Важное решение будет принято. Пока печаль, пока печаль, печаль, поиск точки опоры. Будет важное решение принято. Иду дому, дом по прямой и колесница, и колесница перемены к лучшему вперед и облегчение страданий. Вот, пожалуйста, карта. Я не выдумляю. Вот будет важное решение принято. Важне рішення. Вот додому. Вот колісниця. Вперед і облегчення страданий. Живий повернеться. Поки над ним охрана, контроль. Живий, живий. Карту показую, щоб ви бачили. Так, далі. Сергій 57 років, сіро-зелені очі. Скоро рік, як зник. Де він? Що з ним? Сергій, 57 років, сіро-зелені очі. Скоро рік, як зник. Де він? Що з ним? Сергій. Сергій. кризис, пока кризис, але тоже и важный рим. Да, в полоне, все, порабощение. Кризис и в полонии. живый. О, пожалуйста. Вот кризис пока что. В полонии. Положительное развитие тоже важное решение будет. Приедем до дому. Чи дому, да. Живой и приеде. Так, так, так. Что еще и Карта победы что там болезнь, еще болезнь выпадает. Вот важное решение будет принято. Вот положительный результат, положительное развитие, прогресс. Вот живой домой и вот победа. Тоже важное решение будет принято, поэтому живой, Сергей. Так, далее. Слава тебе, Господи, аминь, так и было. Далі Сергій 52 роки, очі Сірі. Три місяці, як пропав напрямок Покровський, да? Покровський. Сергій 52 роки, Очі Сірі. Де він що з ним? Живой. Сейчас. Печаль депрессия. Положительный результат. Вот карта. Живой. Живой. Вот. Так, что тут еще печаль депрессия? Пока хаос. Облегчение страданий. Новизна. Повернется до дому. Так, дорога. Дорога. Решение проблемы и дорога. Живой. Женщина переживает сильно. Зрелая женщина. Порабощение. Вот карта порабощения. Вот, вот так, вот так. Порабощение. Вот дело увенчается успехом. Сейчас показываю карту. Чтоб не говорила, что я тут выдумляю. Вот решение проблемы. Дело увенчается успехом. Решение. Вот облегчение страданий. Вот удача. Вот положительный результат. По звездам чуть попозже. Вот живой приедет. Вот дорога, пожалуйста. О, карта. Живой. Так, слава тебе, Господи. Аминь. Далее. Может, хлопцы, там я читала. Что там тысяча, что-то. Как <coughs> покидали, потекали. Не, ну это показывает как порабощение. Так, хорошо, ладно. Валентин, 27 років, очі голубі, Пропал у серпні под Купянском. Валентин 27 під Очи голуби. Пропал под з ним. решение проблемы тоже будет. И выздоровление идет. Печаль, носталь... ностальгия, пока кризис, пока кризис, враждебность. Сейчас решение проблемы, спокойное состояние. Так, живой, помощь, хорошая помощь и хорошее предзнаменование. Оправдано это, оправдано. Еще повернется винду дому. Че повернется до дома. Так, спитала, сразу выпала карта. Вот решение идет, как вознаграждение. Вот помощь идет. Вот хорошее предзнаменование. Вот солнышко. Так. Это оправдано. Спокойное состояние. И вот дорога. Я спитала, че повернется. О, все. Дорога. И удачи. Живы. Валентин, да? Так, слава Богу. Я карты вам показываю. Це не то, що я вам там щось. Вот то, що покажу, то і буду казать. Так, Роман. 34 роки, очі голубі. Де він що з ним? Роман, 34 роки, очі голубі. Де він, що з ним. Препятствие. раздорожье. Карта болезни. Невежество. <просту> Хорошее предзнаменование. Король решает. <coughs> сейчас, сейчас, сейчас. Вот тут показывают бои. Неприятная неожиданность. Бои. Тут вот, а тут показывают не порабощение а юридические разногласия юридические разногласия разлад разлад и юридические разногласия так король король решает он живой живой карта силы победы хорошие перспективы живой а тут вот что-то идет как страхи сомнения и юридические проблемы дорога тоже вернется дорога вернется Дэвин не знаю не знаю Дэвин не показывает что мучение мучение и юридические разногласия. Вот показал. Трусость, неуверенность. Вот тут можно сказать, что и это порабощение они показывают. Необходимость в охранных действиях. Присяга, присяга. Потребность. Как раз разрыв присяги. Нелогичность, тупое упрямство и разрыв, опять разрыв разрыв и контракт разорванный контракт прям вся карта вот показала как раз разорвал контракт ну дорога есть и живой он живой и э, карта силы победы и хорошее предзнаменование но это вот так показывает что как разрыв контракта и юридические проблемы там до порабощения там показывают а тут что-то как разрыв контракта Але живий, живий, живий. Це Романа дивилися, да? Так, і далі дивимося. Олександр, очі голубі, 45 років. Де він? Що з ним? Олександр, очі голубі, 45 років. Да, тут порабощення показують сразу. Перша карта. Ліну. Терпение сверхмеры. Непримиримость. Упорство. Идет удача. удача. Живой. Живой. Порабощение. Первая карта. Вот. Он и все показывает. Женщина сильно переживает. Решение проблемы, как вознаграждение. Живой. Повернется до дома, Вин. Да, да, колесница. Вот, пожалуйста, первая карта порабощения. Терпение сверхмеры, меры. Уже. Алла непримиримость. Упорство. И что тут, тут? женщина сильно переживает. И че повернется до дома, я сказала. Вот колесница, да. Решение проблемы, как вознаграждение и карта удачи. Не Ни для ничего, поганых карт немає. Порабощение. Полоний. Александр. Это Александр у нас. Хлопці живі. Так. І хто у нас тут ще? Денис? Денис. 31 рік глаза Карії. Да? Зник 15.12.2023 року на Донеччині, там десь під Лиманом. Лиманський район. Денис, 31 год. Лазакария. Девин, ним? Зник Солнышко удача. Первая карта. Уже хорошо. Так, вседозволенность. Карта вседозволенности. Положительное развитие. Освобождение болезни. На что-то болезнь. Тупое упрямство. так сейчас вот тут вот тоже показывает оборвал и это нелогично. обрыв произошел и это нелогично. как сам решил плохие приметы вот освобождение идет обрыв освобождения это как болезненно, дорога тоже дорога повернется чрезмерный энтузиазм и хитрость и обман. Вот тут тоже полонаны показывают. Вин живый, живый. Солнышко, вот удача. А тут вот идет карта вседозволенность. И как оборвал освобождение, болезненное освобождение. И это нелогично. И это в одиночку решил. Плохие приметы. Так. Ну дорога, вот дорога есть, ему вернется. Это вот по хитрости, по обману, чрезмерный энтузиазм, тоже как похоже что, как бросил сам. Ну дело увенчается, да, вот тут вот, вот, как ради выгоды карта. Понятно рассказываю вроде. Как как ради выгоды оборвал, сам решил. Так, вот это освобождение. Ну, идет вот дорога домой, вернется, вернется. И дело увенчается успехом. Важный выбор, важное решение. Живой вернется. Живой. Живой, а лешусь, я сам сам решил. Парабащення, не, не показали. От, вроді всі подивилися, да? Все. Тут у мене сім чоловік. Я подивилася сьогодні. Все. Хлопці живі. Ну, хто в полоні, а хто там вроді двоє. От у мене сумнівня, що як, вроді би самі вони. Ну, нічого, розберуться. Розберуться. Головне, що живі і повернуться. Все. Дякую за увагу. Всього вам хорошого, гарного дня, мирного неба і гарного настрою, тому що хлопці всі живі. Все, пока, до побачення.